тройники полипропилен? Не, на трубы которые. Ну вот полипропилен. А, металлпласт. Ой, нахер металлпласт. Затроешься, блядь. Ну, у него там стоит металлпласт, поэтому я и ставлю. Короче, в уголке 280. Где рябина 480. Как хочешь, так и берут, рука возьмет. Вообще, блядь. Да. Метет. 23 февраля. Всех мужчин с праздником. Всем мужчинам здоровья крепкого, удачи по жизни, счастья семейного и счастья в целом. Вот сын приезжал, поздравился, поехал. Сейчас и уже вон машину занесло. Полчаса всего побыл, и машину занесло. И холодно, морозно. Ты не смотрел, сколько там мороза? Минус 10. У зятя у нас сегодня тоже день рождения. Двойной праздник у него. Поздравились с утра. Живут они от нас далеко, так что только по звонкам и по смс-кам. Я сейчас вон эти окорочка замариновала. Вчера подготовили. Сережка хотел на костре пожарить, но у нас метет и мороз. Все с ветром. Солнышко вон в дымке видно. Ну, прям заметает хорошо там. И мороз. Сын сказал, что-то 10 градусов, что ли, мороза. Да вон у тебя электрические повесил, иди посмотри. Где? Вон там, на туалете. Куда-то открывала. А, вот. 8. Минус 8. Где минус 8? 8,9. 9 почти. Ну, почти 9. Если я твой дом, ты в нем любовь. И даже был бы я осенний дождь, я знаю, что ты точно меня ждешь. Видеть счастье в мелочах, поймать твой взгляд. Я тебя видел во снах, и теперь ты рядом. Города не разлучат, все будет как надо. Ты такая нежная, как хлопья снега. Сколько я искал тебя такое, ты даже не представляешь. Смотрю на тебя, а сердце замирает. Друзья кричат постой, а я бегу светами, чтобы любить тебя, не отпуская. Сколько я искал тебя такое, ты даже не представляешь. Смотрю